Так, всем здравствуйте. И все-таки эти интересные сиреневые облака появились. Я, честно говоря, думал, их уже не будет. Вот только что минут 10 назад произошел закат. И вот они прямо вот на глазах прямо розовеют, вот эти вот облака. Так что прям очень так интересно выглядит все это. Вот такие вот розовые облака, прям очень круто. Так, а вон там, слушайте, а вон там какие облака. Ой-ой-ой. Сейчас я наведу, все покажу вам. Вон, смотрите. Ничего себе! Вот это облака. Не, вы видели вот такое? Вот они. Розовые облака прям. Вот это эффект. Красиво, слушайте. Зачетно. Представление все-таки она нам появилась, скажем так. Ну вот это вообще круто. Так, ну на фоне таких облаков и, соответственно, костерка, про что я хотел сказать. Красивый пейзаж, как видите, прям расписной такой. В общем, недавно я здесь, вчера, в самом деле, дискуссия была с одним товарищем, не буду, ну, скажем так, с близкого круга. Ну вот, в самом деле, вот услышал опять такое суждение по поводу истории. Я там как бы нашел интересную энциклопедию историческую, а он и говорит, да эта история, она как бы переписывается постоянно, и как бы там что-то в том смысле, что бесполезная вещь, ей верить нельзя, что-то такое, в общем. Смысл был общий такой. В общем, я, конечно, удивился. Дело в том, что я не первый раз такое суждение уже встречаю. Я его отношу тоже к защитной вот этой вот, я бы назвал это даже не психологический защитный механизм, а какой-то когнитивно-психологический, потому что он связан с познанием. Когда человек вот уже не хочет в это все верить. Ну, приводит пример, что вот в советское время, видите ли, одна история была, а сейчас другая история. В общем-то, мне пришлось возразить, потому что, я говорю, я не первый раз вот это такое суждение слышу, причем от людей, которые, скажем так, ну просто не хотят соглашаться частенько вот именно с нашей российской интерпретацией истории. Слушайте, все красивее и красивее, я даже не ожидал. То есть такое небо вообще очень крутое. Вот это вот небо, оно вообще очень круто выглядит. Не ожидал, не зря здесь сегодня прибежал все-таки, приехавший из города. Вот, с очередных поминок, кстати. Что-то пошли это, да. Так что не буду рассказывать и объяснять. Красиво, слушайте, я еще даже вот так вот сделаю. Очень красивый сегодня был закат. Главное, все так серо. Облако такое красивое, ну, исчезло вроде бы. И раз
началось красное все, вот это вот, все розовое, красное, красивое. Ветерок такой идет вот. Через так часа два, я думаю, здесь будет уже эта туча, откуда идет дым, вот оттуда, со стороны севера-запада, и я думаю, будет дождичок. Ну все, начало уже затухать, кстати, вот это розовое свечение, ну начало потихонечку притухать, затухать. Мазки еще остались, то есть апогей прошел. Вот, я ему что начал объяснять-то, я просто вот все помню. Я то же самое сказал, говорю, я не первый раз вообще вот это все слышал, такое суждение. И вообще говоря, оно не верно в том смысле, что, ну что значит вся история, вот, ну, там он немножко по-другому говорил, но смысл был в том, что она вся очень такая, очень относительная. Неизвестно кем написанная, неизвестно была ли или нет, но вот, прошу обратить внимание на что история, вообще говоря, это по своей сути целая наука. Это целая наука со своей методологией, со своими методами и способами изучения исторических каких-то событий, исторических источников, по которым все это выстраивается. И это такой, в самом-то деле, довольно большой труд, когда люди сидят там в архивах, там копаются в этих архивах, раскапывают какие-то факты, там какие-то логические концы ищут, объяснение событий, когда там не просто нагромождение фактов, а как-то увязывают это все в хронологию какую-то, систематизируют. Ну, то есть это не тут, это как бы не просто литература художественная, скажем так. Хотя есть, конечно, известные там художественные эти историки, скажем так, тот же самый Карамзин известный историк, который там в художественной форме описывал историю государства российского. То есть как бы он признан, скажем так, научным сообществом, которого до сих пор люди знают. Вот. Поэтому, скажем так, основные исторические факты, они как были, они так и остаются в самом-то деле. Потому что есть какая-то всемирная история все-таки, когда историки, соответственно, с какими-то фактами соглашаются, когда они давно слишком теоретические, скажем так, гипотетические и так далее. А какие-то факты просто вот они могут опровергаться как-то какими-то новыми доказательствами, скажем так. Ну, вот, например, сейчас ФСБ начала рассекречивать какие-то все новые и новые эпизоды нацистских преступлений. То есть по каким причинам их не рассекречивали, я не знаю. Там какие-то причины есть, видимо, связанные с безопасностью или с безопасностью, может быть, для людей, которые там участвовали. Ну, то есть есть какие-то нормы в этом смысле. Какие-то вещи, они и не только у ФСБ в самом деле в секрете находятся долгое время, и за границей тоже, в их архивах. И сейчас вот самое такое время политическое, скажем так, когда Запад выставляет Россию в очень неприглядном свете, переворачивает все с ног на ногу, с ног на голову, и соответственно, ну а что, как бы, пожалуйста, один из политических ответов, а это рассекречивание секретных архивов, скажем так, КГБшных. Пожалуйста, вот получите, что вы творили, товарищи. Там не так давно была рассекречена вот эта операция Геббельса, где там, вот сейчас точно не помню, по-моему, было связано с убийством поляков. Что-то такое.
И в итоге все это было представлено Геббельсом. То есть это немецкие войска сделали, а потом туда пришли советские войска, и потом это было представлено, как будто это советские войска сделали. А сейчас это вот рассекречивают и как бы все показывают. Эти факты можно в самом деле найти в интернете, если порыться. Я вот могу специально порыться, может быть, там в описании оставлю вот эту вот информацию про операцию Геббельса. А Геббельс, как известный нацистский пропагандист. Он занимался антисоветской пропагандой и так далее. Поэтому дело Геббельса живет и процветает на Западе полным ходом, скажем так. Так, ну что, поэтому вот я говорю, что вот у меня вот мое мнение, что часто люди, которые не хотят верить, допустим, вот, в то, куда сейчас поворачивается историческая российская наука, которая все-таки пытается оставаться в русле какой-то адекватности, какой-то объективности. И мы, когда смотрим, что происходит на Западе, когда они просто убирают СССР, например, из празднования, вот здесь в концлагерях было в Европе, там, ну как сказать, не празднование, а отмечание годовщины там какой-то, там концлагеря, замазывание всяческие вот того, что СССР сделал во время Второй мировой войны. Дошло там до какого-то маразма, что идут какие-то очень странные пропагандистские, я не знаю, как назвать, манипуляции, когда некоторые люди начинают верить в то, ну то есть вот были некоторые факты, что на Японию ядерную бомбу сбросила СССР, Россия. Ну то есть вот доходит до маразма вот это вот манипуляции, скажем так, с историей, и это уже совсем не научная, а очень политическая история. И это совсем другая история. Это как раз та история, про которую вот люди и говорят, что да, можно повернуть как ты хочешь. А есть же как бы и научная история, которая не политическая, а которая как бы все использует, факты, скажем так. Так что вот эта как бы идея о том, что история это ничто. А помню, товарищ один утверждал, что там вообще все вранье в истории, все, что написано, поэтому ну не может это быть тогда. А на чем наша вся цивилизация строится? На истории же, на каком-то историческом понимании всех этих процессов. Поэтому как-то так. Вот что я имел сегодня сказать по этому поводу. Все еще висит красивое небо. Сейчас оно уже, да, здесь это иногда проходят девушки. Вот как сейчас тоже девушка проходит. Так что вот так. Так, ну ладно, всем до свидания. Хотелось бы, конечно, услышать мнение историков, честно говоря, по всем этим вопросам. Да, я еще не упомянул вот эту тему, что есть там альтернативная история, альтернативщики, так называемые. Ох, как люди любят альтернативную историю. А вот смотрите, а там врали, а вот давайте, а вот все там, а вот было не так, смотрите. Как же так? Все в это верят. Ну, товарищи, надо понимать, что альтернативная история это всего лишь жанр. И он с официальной историей все-таки имеет более низкий статус по сравнению с официальной обычной историей, которая может быть в чем-то и может быть и не права, но ее адекватность намного больше, скажем так, чем альтернативная история. А есть еще дальше конспирологические теории, conspiracy theories. Так что смотреть, что вы любите. Если вы любите детективы и так далее, то да, это для вас. А если вы хотите как-то оперировать историческими фактами и знать, скажем так, свою историю,
историю, как развивалось человечество, там, ваше государство, народ, другое государство, то вот я другого просто этого не вижу. Другого способа знать историю. Ну все, всем до свидания. Здоровья и счастья, да. И мудрости исторической справедливости. О!